I was skeptical, James. Lawrence, James. Uh, I thought, I think they, that's a very good team, and uh, I think they just worked harder than us. Uh, they, they killed us in rebounding, and uh, they just outworked us in the second half. По игре два совсем разных перерыва. Но, как мы знаем, игра состоит из двух перерывов, и, конечно, я этой игрой вместо Беря недоволен. Да. Потому что первым тайме мы играли, как мы должны играть с Гавелой. И как бы выполняли план игры. И по всем показателям, и по, по ритму игры, и по инициативе, как бы или стояли на раундах, или даже где-то происходили. Я имею в виду, что больше мы шли по очкам впереди, чем сзади. Да. То в третьей квартире все поменялось. Команда, как бы, говорила, прибавила. Мы наоборот промазали свои броски, и как бы это все приросло неуверенности в защите. Как я уже сказал игрок Джеймс, что, конечно, как мы можем выиграть тут у вашей команды, говорили, если мы проиграем с 17 мячами, это не 5, не 6, не 7. И как бы это мне дает задумываться о характере моих игроков некоторых, да, которые, конечно, нелегко играть в таком режиме мы через день, но все команды в таком играют. Так что я не могу сказать, что я доволен своими игроками и характером игры и команды, особенно в втором. Перерыве. Конечно, поздравляю Гаверло. Они играли молодцы дома хорошо и под поддержку трибун показывали хороший баскетбол. Закончился первый круг короткий итог. Довольны ли вы выступлением своей команды? Как бы команда новый да, тренер новый первый год работает с командой конечно это нелегко потому что как бы надо было в бою проверить игроков и команду да. и как бы с одной стороны это нам удалось да команда как бы сплотилась и были и хорошие победы. Но как бы, как любой тренер, я все-таки идеалист, да, и стремлюсь к максимуму, так что я думаю, что нам еще впереди стоит много работы, чтобы себя доказать, и чтобы, чтобы как бы, лиги мы стояли на той позиции, в которых мы хотим, и у нас, как бы, ценили, что мы хорошая команда. планируется ли подкрепление новыми игроками? как бы покрепления нет, может быть, будет изменение в одном игроке, да. Ну, как бы, если мы кому то будем как бы, привлекать, то кого-то будем отпускать, да. В паре политех и говорили, кто для вас выглядит сильнее? Нет, ну конечно, мы выиграли у поле... да, конечно, в этом случае нам кажется, что Львов лучше, но как вы видите по результатам лиги, да, Игра на игру не приходится, да. Одной игре команда одна демонстрирует очень хороший баскетбол, и не понимает, почему другая не демонстрирует такой, потому что может усталость или другие вещи. Так что я думаю, лига очень ровная, интересная, да, и, и так что не могу однозначно сказать, что Гаверла лучше Львов. Да, есть свои преимущества более команд, но, но Гаверла сегодня, как я сказал, продемонстрировал хороший атлетичный баскетбол. Кто Гаверли удивил вас сегодня? Нет, ну как вы видели, по первому тайму нас не удивило, потому что как бы у нас был хороший скаунтинг, мы знали ваши стильные стороны, как бы были этому готовы. Но э, можно сказать, что Понравилось то, что Гаверла сыграла на хорошем уровне все, все 40 минут, да, без таких больших спадок и лидеры команд, ваши лидеры команд и этих как бы, важных моментов себя доказывали, да, что нельзя сказать о наших игроках.